Ариша, вот он у нас пожар первый. Не волнуйтесь, пожарка уже едет, на них делает. Да блин, нифига не видно, вообще нифига. Да, Кристина, да, она уже едет, но не беспокойся ты так. О! Сразу. Тут аж жарко становится. До меня аж тепло доходит. Деревья. О, там аж до проволоки сожгло. Ну и кто там такой? Оставил костер без присмотра. Там деревья. Да, там провода уже до проволоки сгорели. А вот наш двор. Знакомьтесь, наш двор. И пожар за забором прям. О, там пожарку я вижу, я пожарку вижу. А там у нее это красная такая полоска, и там все как это... О, полиция, блин. Полиция едет. Еще и. Да это может быть... Блин, дождик бы сейчас. Ой. Пипец, пожар. Это даже пожаром не назовешь, это великанским костром назовешь. И он приближается. От него такой жар идет. Нет, деревья не надо. Блин, пипец, они быстро. Ай. Спасите! Не бойся! Не бойся, иди сюда, Кристина, иди сюда, не бойся. Кристина, ну не плачь. Ну что ты боишься? Кристина, ну не плачь. Ну скажи Аришу привет. Пипец, там деревья сожгло, нет. Кристина, ты только из-за этого плачешь? Да не плачь, Кристина. Да блин, ну спасатели, ну что вы такие херовые, блин. Ну не плачь, Кристина, иди домой. Рыжий! Ну ты совсем одурел! Рыжий! Ну совсем уже шкура обнаглела! Рыжик! Ну он совсем уже обнаглел, ну вообще, блин! Рыжик, не бойся! Не бойся, Лизик! И это пожаром даже не назовешь. Ариша, это великанский костер. И вот, пожалуйста, наша качеля. А тут пожар. Ну, в общем, думаю, все понятно. До свидания.